мы приехали с Европы, получили, ну как бы, вернулись домой. Ну и получилась такая ситуация, что у нас родился ребенок. Мы в том месяце получали памперсы и детское питание, потому что она не кормящая. Получили здесь. У меня два мальчика, двойняшки, нам год и девять. Сейчас как бы цены подняли очень сильно и сильно на двоих не накупишься. И получилось так, что пришлось, ну, написать, узнать, есть ли нету и пришлось получить. Это нам такой маленький подарок. У нас одна есть, а нам нужна была еще одна, и нам вот организация такой сделала подарочек. У нас працює соціальний волонтер, який отримує допомогу для лежачих, маломобільних людей із Дружківки, само, самотніх людей, у котрих немає родичів. Тому ми зараз передаємо допомогу на дружківку. По місту Дружковки є 4 чоловіка, місто Краматорськ – 7 і 5 Слов'янськ. Це моя квартира, матір угода. Упала ракета, ракета упала за домом, ну, практически 30 метров от в общем, всю квартиру вынес. Все, что нажил, все в один миг просто вынесли на мусорник и все, спасибо ребятам помогли. И вот тогда было принято решение эту квартиру организовать мне, вот эту выдачу, этой гуманитарки. Все работают бесплатно, то есть ну, мы не работаем за деньги, у нас именно ну, вот волонтеры. Сейчас вот в Краматорске, да, детей как до войны. Сейчас тут и Константиновский, и, и из Бахмута, вот люди и из Торецка. ну, со всех мест практически весь Донбасс Сейчас вот кто не хотел ехать далеко, кто уже съездил, вернулся, все осели в этом городе. То есть на сегодня, ну, детей очень много. И стало понятно, что ну, нужно работать именно вот с детьми. Это, наверное, самое уязвимое. Yeah, давай вот